одной из технологий телемедицины, только одну технологию, это технология телеконсультантов. Э, э, телемедицина э, вообще это новое перспективное направление, которое возникло, по сути дела, на стыке несколько э, областей. То есть это информационные технологии, это коммуникационные технологии и медицинские технологии. То есть это сплав всех этих техно технологий в едином э, ключе. Э, ну, как сказал уже Сергей Анатольевич, что основа вообще обмен медицинской информацией. И именно от обмена вот этой информации зависит качество оказания высокоспециализированной медицинской помощи. Международный опыт показывает, что внедрение телемедицины, как правило, сильно экономит средства пациента. И ну, весь международный опыт как-то показывает, что чем ситуация хуже с медицинской помощью, тем больше эффект от телемедицины. Так как ни странно, но чем хуже ситуация, тем больше эффект. Там, где все благополучно, ну, как не так, не, не так ощутим этот эффект. Первый, ну, сказал уже Сергей Анатольевич, что первые пробы были больнице Мишникова начались в 2006 году, и стояли юристы облаженного направления против медицины в 2007 году на базе поликлиники был создан кабинет телеконсультаций. и с тех пор пошла откатка технологий, пошла работа с лечебной сетью. Я не буду рассказывать о всем том организационном моменте, который за этот год был проделан, потому что это большая работа, связанная с отработкой документов, отработкой технологий проведением совещаний, семинаров. То есть я это все выпускаю. Факт то, что действительно вот эта работа, она помогла в определенной степени больнице Мечникова стать координатором этих работ в области, обязательно себя такой И с другой стороны, провести вот эти 340 телеконсультаций. консультаций. В среднем получается 50-60. Когда мы говорим о цифрах, всегда надо понимать, что это все-таки не производство деталей, не 50-60 за этими цифрами критериев оценки эффективности телеконсультации на сегодняшний день нет. Поэтому спасенные жизни, там 3, 4, 5, то есть тут цифры не всегда ну, характеризуют реальное положение дел. Были Помимо консультаций, которые проводились внутри области, с привлечением и лечебных учреждений более высокого уровня. То есть это были консультации с не урологией московским, с неэндокринологом город Киев. И в одном случае была больная, которая долгое время проходила лечение в больнице Мечникова и никак не могли выйти на причину, как ну, улучшить ее состояние здоровья. Привлекли через Ассоциацию Телемедицины Украины, через президента, привлекли профессора с Великобритании. Он помог нашим медикам подсказать тактику, как вывести эту больную. В результате длительно болеющей, находящейся в стационаре, женщина была выписана с улучшением здоровья. То есть реально, когда объединение медиков совершенно с разных стран помогли реальному больному. Но, к сожалению, не все лечебные учреждения области сегодня имеют возможность то есть всего 21 учреждение со всех лечебных учреждений области сегодня технически имеет возможность э, получать телеконсультации. Безусловно, это связано и с финансовыми, и кадровыми, и с каналами связями. То есть это, как бы, весь, э, эти все проблемы, их никто ну, как бы не убирает. Есть проблема, связанная с, э, ну, с знанием технических возможностей телеконсультации самих дней. Мы приняли такое решение. Наша врач, вот координатор Светлана Ивановна Фидина, она в составе передвижной амбулатории выезжает на места и там проводит занятия, популяризирует технологию, ведет методическую работу. То есть таким образом мы пытаемся поднять технический уровень и уровень знаний медиков, которые находятся сегодня на втором и на первом уровне. Что мы, ну, Наши планы какие? Естественно, наши планы связаны с этим проектом, который прошел утверждение на сессии облсовета и его название на шляху до европейских стандартов медицинских услуг, потому что, безусловно, в рамках, если мы верим, что он станет победителем, вместе с победой придут деньги финансирования, и эти деньги помогут создать на уровне больницы современный центр телемедицины, которые, естественно, начнут работать совершенно на другом уровне и с другими количествами консультаций. То есть мы верим, ну, и мы одни из первых больниц замечены, подписали документы в рамках этого проекта, что мы готовы к сотрудничеству и будем в этом проекте участвовать. Вот это все, что я хотел сказать. Можно вопрос? Можно Конечно, да. Вот еще раз я хочу вернуться. Два вопроса. Я попрошу мне слайд сделать. Там, где у нас оснащены, ну, то есть там, где есть контакты То вот, есть те лечебные учреждения, которые... А которых по сегодня. сегодня есть техническая возможность. возможность Хорошо, да. можно да. его сделать? Нет, да? И еще раз, я хочу понять. Смотрите, 340, 60, 12, все-таки это 5 в месяц. 5 я консультаций говорю, в месяц. У нас 2 года выпала из реконструкции То есть это, видите, это условно, да? да? это не на камеру, то есть мы два выбрасываем. Да? да? Тогда Помогу, я от обратно, да. хорошо, от обратного спрошу. А какая вообще техническая возможность, если можете, назовите, сколько консультаций может проводить? Мы, конечно, считали, на день Ну, 5, до 10 по с той насколько... да. Но, да, с той стороны. Да. Ну, мы же работаем на них. Основные. Но это заказчики. вот такое маленькое-маленькое начало. То есть у нас нет